Всем привет! В общем, проблема с машинкой Hotpoint Ariston. Значит, когда крутится барабан, особенно в момент отжима, происходят стуки. Очень много смотрел видео на ютубе, где кто-то вот так вот качает барабан, кто-то вверх-вниз его качает, влево-вправо. У меня таких стуков нет. У меня именно когда крутится барабан. Такой вот стук по барабану. Очень много видео посмотрел на эту тему. И наконец нашел решение. Для этого нам нужно отодвинуть машинку и снять этот щит. Он получается 4-5 на 6 саморезах. Вот. Еще тут саморез и тут саморез. Его снять. И сейчас покажу, что там будет. Получается, открутил заднюю крышку, и вот что нас здесь ждет. Проблема вот в этой штуке. Я не мастер, я не знаю, как это все называется, но проблема в ней. Смотрите, еще раз покажу, как стучит этот барабан. Может, кто-то узнает звук. И дело... вот подшипник вроде, если я не ошибаюсь. Дело оказалось в подшипнике. Смотрите, он должен быть прикручен намертво. Ну или почти хорошо. А он у меня, смотрите, вот, откручивается рукой. Вот это инструмент, который... Я не знаю, что это за инструмент. У меня такого нет. Поэтому у меня здесь вот по бокам пропилено, чтобы я разводным ключом мог спокойно это докрутить. Из-за того, что нет этого инструмента. Сейчас закручу и покажу результат. Итак, закрутил я этот подшипник. Покажу, как получается. Вот, повторюсь, вот здесь вот. Это не наша машинка, нам она досталась, но вот здесь вот она досталась с такими пропилами с двух сторон. Вот, соответственно, гаечным разводным ключом я зажал и прокрутил. Все нормально. Единственное, потребуется помощь, скорее всего, второго человека, чтобы он либо держал этот диск, или не знаю, что это, или барабан. Потому что этот подшипник или, не знаю, ну что-то, в общем, прокручивает барабан. Вот. И давайте посмотрим теперь звук. Все, этого стука нет. Единственное, я знаю, что мне, например, этого хватит на месяца 2-3, потом он опять разболтается. Это